Всем привет, короче, мы сейчас будем исследовать одну заброшку. Ну, как, это, короче, типа подвал для двухэтажного вот такого дома. И мы сейчас зайдем вот с тремя чуваками вот сюда. Вот мы тут, надо фонарик. Да, я знаю сейчас. Так, фонарик. Вроде бы... Где? А, вот метла и обувь какая-то. Так. Сейчас я вот так вот поставлю, чтобы лучше видно было. Так. Давайте пройдем вот сюда. Пацаны, стойте, пацаны. Вот сюда пройдем, давайте. Бля. О, все, видно. Либо тут какое-то, блядь, помещение. Мы там по этому самолете малолетнем. Вот тут. Пацаны. О, пацаны, стой, дайте. Не надо. Так, идем дальше. Пацаны, помогайте мне светить. Так. Тут, блядь, вода течет, я слышал. Да, течет. Говорю же. Ебать, тут какой-то. Этот свет! Где свет? Да. Нихуя себе, ну-ка включай. Не. Не, хуйня. Так, бля, продолжаем идти. Ебать, тут какая-то хуйня. Тут еще одна дверь. Ну, бля. Тут страшно, так сказать. Ебать! Не влезай, убьет. Сука, вы это видите, блядь? Ну, пустой. Не трогай! Тебя не трогай, блядь. Конина ебучая. Продолжаем идти. Сука, что Электричество! тебе надо, блядь? Иди нахуй. Я боюсь своего ебальника. Так, продолжаем идти. Пацаны! Да, Петя мой, дебил. Сука, вон туда можно пролезть. Помогайте светить, сука. Так. Блядь, пиздец, как сыкова. А ну-ка, Валерка, продолжай идти. Пошел. Нет. Пацаны, я туда не залезу. Да я тоже не буду залезать. Ну, тут пизда, как страшно. Это пизда. Это что? Это что это было? Блядь, текаем, пацаны! Пацаны, блядь, это что? Откуда, блядь, было-то? Сука! Ёбаный в рот! Когда бежали, посмотрите вниз. Блядь! Пацаны! А что это было? Сука, ёб твою мать! Там кого-то кто-то стукнул так, блядь. Ёб твою мать, это страшно. Давайте рискнем и зайдем туда еще раз. Не, я не хочу. Там она слишком маленькая какая-то. Было побольше.